Приветствую на канале МАФ. Кажется, что уже не осталось людей, которые бы скептически относились к приложениям для знакомств. Они действительно помогают многим людям быть менее одинокими. Но время идет, и теперь даже свадьбы проходят в метавселенной. В этом видео покажем, как агентство MAF Metaverse совместно с приложением для знакомств Dating.com организовало целых 3 бракосочетания в метавселенной за один день. Зачем это нужно молодоженам, станут ли виртуальные браки обыденностью и главное, сколько денег понадобится для такой свадьбы. На все эти вопросы ответим в видео, так что усаживайтесь поудобнее и приятного просмотра. До 22 сентября на сайте Dating.com пользователи могли заполнить анкету и получить шанс выиграть свадьбу в метавселенной. Нужно было лишь оставить имена своей пары и написать небольшую историю знакомства. Были определены 3 пары победителей, которые уже 23 сентября могли прийти в метавселенную Decentraland, чтобы заключить свой брак. Давайте посмотрим, что из этого получилось. До первой свадебной церемонии еще 30 минут, но здесь уже много людей. Наверное, это друзья и родственники молодоженов. В метавселенной, в отличие от реальности, количество гостей не ограничено. Можно пригласить всех, кого пожелаете, даже тех, кто живет за границей. Пожалуй, это главное преимущество таких виртуальных свадеб. Побывать здесь может каждый. Главное, чтобы был доступ в интернет. Еще некоторые из этих людей могут быть простыми пользователями Dating.com или Decentraland, которые узнали о необычном событии в новостях и решили заглянуть сюда из любопытства. На этой свадьбе вход свободный, но можно сделать и закрытое мероприятие, на которое попадут только по приглашениям. Такая возможность есть и в Decentraland, и в других метавселенных. Вот это огромное красное сердце и есть здание, в котором будут заключаться браки. Сразу и не поймешь, что в него можно войти, потому что это нарушает законы физики и совсем не похоже на постройки в реальности. Но так даже интереснее, чем строить копии зданий, которые мы и так можем наблюдать вокруг. Кстати, форма этого сердца отсылает к логотипу Dating.com. Рядом летают купидоны. К каждому можно подойти и получить какую-то полезную информацию. Например, этот подскажет, где купить праздничную виртуальную одежду. В метавселенной Decentraland все предметы представляют собой NFT, поэтому, чтобы выбрать костюм или платье на свадьбу, нужно посетить внутренний маркетплейс, а оплата покупок происходит внутренней криптовалютой Mana. До первой свадьбы остается 15 минут, поэтому есть время погулять по локации, осмотреть, что здесь интересного и, может быть, пообщаться с кем-нибудь из гостей. На первом этаже стоит экран, на котором проигрывается видеоролик о приложении Dating.com. Как видите, реклама в метавселенной очень развита. Dating.com построили эту локацию и стали первым в мире сервисом для знакомств в метавселенной. Поэтому об этом событии написало множество СМИ. Здесь даже присутствует несколько журналистов. Я, кстати, один из них. Стоит отметить, что сами свадьбы в метавселенной не редкость. Просто впервые их заказывают не сами молодожены, а крупная компания. Например, недавно здесь же в Decentraland проходила первая свадьба пары из России. О том, как она прошла, на нашем канале есть отдельное видео. Ссылка в описании. А пока пройдемся дальше. Тут еще есть небольшой интерактив. Можно выбрать какой-нибудь романтический атрибут и подарить его гостю, который понравится. Своего рода свадебный конкурс. А еще и возможность познакомиться и пообщаться с кем-нибудь. Свадебная церемония вот-вот начнется, поэтому поднимемся наверх. Гости уже готовы, все ждут невесту и жениха. Вместо алтаря здесь что-то напоминающее внутреннюю часть цветков. Я не силен в биологии, напишите в комментариях, как это называется. Круто, что это не просто виртуальная копия ЗАГСа, а что-то необычное, невозможное в реальном мире. Такое точно запомнится лучше, чем фотография на фоне какого-нибудь здания. Пока невесты с женихом еще нет, можно получить подарок. Это приспособление называется POAP-машина. Она выдает NFT на память, который будет доказывать, что вы действительно побывали на этой свадьбе. Почти как выполнение достижения в компьютерных играх. Невеста и жених на месте, на них, кстати, NFT-костюмы, разработанные специально для этой свадьбы, сшитые на заказ, можно сказать. Точно такие можно купить у Купидона перед входом в здание. Так что, если задумаете такую же свадьбу, присмотритесь. И вот, наконец, то, ради чего здесь собрались молодожены.
Они подписали транзакции и получили NFT-сертификат о свадьбе. Теперь их брак зарегистрирован в блокчейне. Не будем касаться всех юридических нюансов. Если интересно, посмотрите наше интервью с блокчейн-аналитиком Денисом Смирновым, который как раз подробно рассказал о всех правовых аспектах таких свадеб. Ссылка есть в описании. Коротко скажу, что, например, в некоторых штатах США вполне легально проводить свадьбы по Zoom. А такой NFT-сертификат можно использовать для создания смарт-контракта, который будет выполнять функцию брачного договора. Пока мало что понятно, но в будущем свадьба в метавселенной вполне может стать такой популярной услугой, как и знакомство в приложении. Поэтому компания MAV Metaverse, которая помогала Dating.com с организацией свадеб, даже открыла свадебное агентство в метавселенной. Можно обратиться в MAV Metaverse Wedding и устроить праздник, который был бы невозможен в реальности. В описании есть ссылка на их сайт, так что переходите, чтобы узнать подробности. А тем временем молодожены уже забрали свой NFT-сертификат и, наверное, пошли отмечать праздник в виртуальном баре. Скоро сюда придут еще две пары, а я пока расскажу о том, что точно всех интересует. О деньгах. Средний чек Zoom свадеб в США составляет $2000. Это государственная услуга, поэтому за нее нужно платить госпошлину. Оффлайн свадьба же в среднем обходится в $23 000. При этом ее можно сыграть в ресторане, а в ЗАГСе даже не регистрироваться. В метавселенной одновременно происходит и регистрация в блокчейне, и праздник с гостями. А стоит это от $98, в зависимости от локаций, виртуальных нарядов и развлекательной программы. Можно подвести итог. Свадьба в метавселенной — это не только интересный опыт, который запомнится на всю жизнь. Также это возможность пригласить неограниченное количество гостей, включая тех, кто реальную свадьбу посетить бы не смог. Такой праздник можно организовать всего за неделю, и что не менее важно, все это дешевле, чем проводить свадьбу в офлайн. Напишите в комментариях, что вы думаете о таком будущем, в котором браки заключаются в метавселенной. И спасибо, что досмотрели это видео до конца. Не забудьте подписаться на канал, впереди еще много полезных видео и инструкций. До скорого!